Военные подеи початку 20 го гостогодия под Брестом реконструировалась сдымочная группа Тюменского Талибашення. Я на в покладину сценарий фильма Тень перамоги Брестшина в истории Первой сусветной войны место знаковое. Миновито тут для России скончилась и война. Вот такие вагоны уже начали строить после революции. И в первой мировой войне такие вагоны уже не участвовали. сибиы до Ероппы нашчадкісыьных себіракоў робяць фільм пра удзел продкаў у падзеях першай сусветнай у маршрутнай карте з дымачнай групы 13 гарадоў маштабныя здымкі на тэрыторыі чатырох пасля парыжкага версалю італьянскага паўднёвага терролю и сараева сталіцы босні і герцагавіны дзе тысячисібіракоў трапілі ў плен і загінули журналісты з с тюмені затрымаліся ў брэсце менавіта тут падчас подпісання мірнага договора 1918 у 1918 годзе у брэс-літоўскую для России скончилась война. Скоки это, скажем так, не совсем то место, где происход, где подписывался Брест-Литовский мирный договор. То есть это было, как бы встреча в Скоках, она предваряла несколько событий. Вот, ну мне понравилось, как собственно там относится к истории, что все это восстановлено, что все это поставлено на такую, скажем так хорошую экономическую основу, что туда интересно приезжать. Ну, как бы, там наши съемки пошли плодотворно. Все лето у червень исполняется ровно 100 годов, как началась первая сусветная война, и Сибир не засталась у Баку. Сибиряки всегда идут до конца, никогда, никогда не сдавались. То есть, как бы, те, что попадали в плен, попадали именно вот ранеными уже. То есть, и Всегда это был даже, скажем так, отдельный род войск. То есть были такие отдельные сибирские корпуса, которые кидали в самую гущу событий вот, и которые многие из них почти в полном составе как бы, погибли. Наша профессия она позволяет делать многие удивительные вещи. Во-первых, это путешествие. Начнем откровенно, да. Благодаря этому фильму мы посетили очень много стран. Но так как телевизионщики все люди созерцательные, познавательные, любят познавать что-то новое. Прежде всего, это, этот фильм дал нам лично, для меня и для Михаила, много новых познаний. Аутор фильма Михаил Басков – уполненный. Пиромога уже была у руках России, однако краина убачила только ей тень. Тому и назва фильма такая – «Тень перамоги». Россия, она не умеет пользоваться выигрышем, понимаете? Мы, с одной стороны, выигрываем, а с другой стороны, мы делаем все для того, чтобы этот выигрыш был незаметен не только для нас, для других. Вот это самый самое большой позор, я считаю, России. Потому что мы не умеем, мы умеем выигрывать, мы не, не умеем это э, привнести так, чтобы это была бы действительно заслуга, мировая заслуга. По словам автора Михаила Баскова, у России эта война лечится забытой. И этот фильм – спроба обудить историчную память.